Итак, завел я, короче, его. Сейчас руль выкручу. И как будет стук дальше или не будет стука. Да ебать. Теперь вовнутрь я выкрутил. Сейчас среднее положение попробую. То есть на ровном. То есть, ну я как бы еду, слышу мне, что вот гремит где-то. Что там, вот не пойму. Оказывается, больше. Да. Вот эта штука такая. Короче, вот эта вся штука. Что-то. Вот так вот. Блин, к сожалению, не могу сказать, что за фирма, но понял. Вот я сегодня смотрел на рынке, в магазине, косточки, вот именно вот такие вот, ну не косточки, а как стойки стабилизаторов, да, про стойки стабилизаторов. Вот это рычаг стабилизатор поперечный, вроде бы он такой жесткий стоит. Ну что, рулевая рейка такая прям, не знаю, ну прям сильно, прям никакой вот вообще нету. Штучка, рулевые наконечники. Ну, наверное, еще бы они поездили бы меня. Ну, наверное, и поездят. Думаю, зиму они меня проживут. То есть вот это надо узнать. Что это такое? Так люфта нету, а туда-сюда с коробки в колесо есть. Надо узнавать, что это такое. Это Ford Focus 3 хэтчбэк.